Як ми і говорили, у нашій студії вже з'явились троє чарівних дівчат, медсестри, яких я по-перше, вітаю з професійним святом. Дякую. сьогодні з нами дві прекрасні дівчини Оксани і Юлія. І якщо у вас виникають якісь питання до наших сьогоднішніх гостей, ви можете нам дзвонити 26 36 16 – Це Номер нашої студії, сюди ви можете подзвонити, а написати смс можете на мобільний 099 760 4442 Тож, до речі, якщо у вас є якісь колеги, чи самі ви володієте цією професією, також пишіть нас, ми вас обов'язково привітаємо прямо в ефірі. І я хочу, напевно, почати з того, чому ви обрали цю професію. Це було з дитинства, чи якось ви вже коли стали більш не знаю, досвідченими, ви вирішили, що варто її освоїти. Медицинская сестра ⁇ это не профессия, это скорее всего состояние души. И с детства я всегда мечтала быть актрисой, педагогом начальных классов, но жизнь сложилась иначе. И с инициативы родителей я подала документы в медицинский колледж. И с тех пор не было ни одного дня, чтобы я пожалела о своем выборе. То есть это все-таки ваша профессия? Да, я чувствую, что это мое. Оксана. Я, наверное, скажу немножко более по-другому. Знаете, когда тоже, как бы, скорее всего, что, наверное, всех приводят родители в эту профессию. Но я помню, всегда были слова мамины. Если ты будешь медсестрой, ты всегда будешь в белом накрахмаленном халате, и ты будешь в сухом, уютном месте работать, где не будет ни дождей, ни гроз, ни бурь. То есть чистенькая, аккуратненькая и красивенькая. Ну вот как-то так сложилось. У меня тоже самая простая история. Я в детстве никогда не мечтала быть медсестрой, но когда пришло время выбирать профессию, пришла в училище на день открытых дверей, мне понравилось, и потом в итоге профессия затянула настолько, что сейчас я даже не представляю себе друг в другом. Я так разумею, что все вы закончили Херсонский медицинский колледж, что я помыляюсь? Расскажите. Я поступила после 9 класса, отучилась 4 года в Береславском медицинском колледже. Вот. Я закончила еще в начале Херсонское медицинское училище по специальности медицинская сестра, и буквально, буквально вот год назад получила уже диплом бакалавра в Херсонском медицинском колледже. Ничего себе. Я теж закончила Херсонське медицинське училище ще в 1998 році, а зараз закінчую бакалаврат в Николаевском медицинському коледжі. От є певні, як я думаю, в кожній професії там треба вчитись там 4 роки, 5 років, там більше, аби здобути вищу ступінь освіти, скільки вчиться медична сестра? Не, jakoсь, не в учебном закладе, а по жизни. Сколько ей нужно лет, чтобы она до опытной? Мне кажется, медицинская сестра учится всю жизнь, так как медицина никогда не стоит на месте, и с наукой надо шагать в ногу. Ну, однозначно, да. То есть меняется время, меняются люди, меняются технологии, появляется очень много новой аппаратуры. Естественно, медицинская сестра должна уметь работать на ней, и, соответственно, как учиться можно 4 года, а изучать свою профессию, безусловно, надо всю жизнь. Ну, я точно так же поддерживаю своих коллег, потому что медицина – это… Здесь нужно да, все время повышать свою квалификацию, дополнительно учиться, заниматься, Курс развивается, развиваться, да. И знаете, много нового. То есть, нужно встигать за теми технологиями и теми какими-то новыми методами, которые есть Однозначно, если вы хотите новых, тех... новых операций, новых исследований, то, естественно, вы должны все это уметь, знаете, и обучаться. да, да обучаться. Где вы сейчас работаете? Ну, все мы работаем в детской областной клинической больнице, но только в разных отделениях. Да. Расскажите про видео да, самое, и чем вы занимаетесь? Ну, я работаю процедурной медсестрой детского стационара онкогематологического отделения. А в обязанности в моей уходит эта работа с новыми аппаратами, такими как инфузомат, перфузор, насосы для обычных систем работаю с системами с обычными, с обычными, с инфузоматными системами, с деликоцитарными фильтрами для крови Имугард, для свежезамороженной плазмы ПАЛ ЛПС и с помогательными фильтрами ПАЛ. Знаете, я вас чуть, -чуть не слушала и думала про то, что Потрібно не просто быть медсестрой, потрібно нужно еще и быть, я не знаю, инженером, чтобы понять, как работают эти системы. Наверное, да. Но мне кажется, самая главная обязанность в нашей профессии это уметь дать психологическую помощь не только детям, но и родителям, которые находятся рядышком, потому что если не будет контакта, не будет никакой работы. То есть мы с вами говорим о про не только про то, что вы должны хорошо уметь управлять своим обязанностями, вы должны быть еще и психологами. Психологами, пелосами, да, конечно. Оксана, я работаю в хирургическом отделении для новорожденных, недоношенных детей, детей раннего возраста, старшим медсестрой. Ну, мои обязанности более широкие, такие входят Конечно, это обучение в прибывших молодых сестер, которые у нас работают, это выполнение режимных моментов в отделении, это контроль функциональных обязанностей медсестер, которые работают в отделении, асептика, антисептика, подготовка работы в общем и целом. В общем-то, немножко больше, наверное, административной работы, чем непосредственный контакт уже вот как у девочек с детками. Хотя, безусловно, должен быть какой-то общий такой хороший настрой в коллективе для того, чтобы уметь оказывать качественную современную медицинскую помощь. То -то вы такая, как климат, мама. Климат, мама для всех. Да, Климат-контроль. Я Я тоже работаю в педиатрическом отделении для лечения детей грудного возраста. Тоже старшая медсестра, но не так давно, всего лишь полтора года, так что как бы я тоже еще учусь. Вот специфика нашего отделения в том, что у нас лечатся дети от месяца до полутора лет. И сложность этого отделения в том, что учитывая возраст ребенка, на фоне нормального самочувствия может развиться любое неотложное состояние. И нужно оказать неотложную медицинскую помощь, качественную, конечно. Ну, я думаю, что, безперечно, работа с каждой из вас, она важлива и она потребна, и без нее Я думаю, що жоден з нас би не зміг без роботи медсестри. Розкажіть про те, що найважче у вашій роботі, бо зазвичай ми бачимо медсестри, які в білих хатах вони дуже спокійні, вони з вами спілкуються вічливо, а насправді, я думаю, бувають такі ситуації, що вам дійсно важко кожній з вас. Саме складне, це дитяча біль, страх, сльози опять-таки тобто, на психологічному рівні. Но мне еще вот кажется, вы знаете, вот когда проходит время, и люди, которые у нас работают, чтобы вот девочки не превратились, знаете, в таких циников, равнодушных людей, когда, вот как говорят, привыкаешь к вот этой боли. Поэтому вот важно оставаться человечным, чутким, отзывчивым и добрым. Вот не потерять вот эту свою отзывчивость по отношению к нашим маленьким пациентам. Ну, естественно, данная профессия, она своего рода человек должен быть стрессово-устойчивым, потому что, э, скажем так, больные бывают разные, и не у каждого больного бывает благополучный конец. И, конечно, нужно уметь э, своевременно сконцентрироваться сама, ну, в общем, не да, на настроиться, не растеряться вот в нужный момент. Ну, от в тому смислі, так. Да. І будь, звісно, стресовосточим, що раз повторяюсь, тому що не кожен зможе пропустити це через себе. Наскільки я розумію, окрім того, що медсестра повинна бути гарним професіоналом, вона повинна бути психологом, вона ще повинна бути чуйною людиною, без цього ніколи. Звісно, такі. От, а як зробити так, щоб оця чуйність, от, ви ж бачите, я думаю, дуже багато різних ситуацій. каждого дня и не очень приятных и люди, які, у которых слабое сердце, они неправильно не витримали эту работу. Як вы с этим справляетесь? С цим вы знаете, вот те люди, которые остаются, вот они остаются человечными. Не большой контингент молодых специалистов, которые к нам приходят, немногие девочки выдерживают, и это не их вина. Просто действительно многие находят себя в других отделениях, во взрослых больницах, потому что очень тяжело воспринимаются именно детские болезни, детское горе. А те, которые остаются, вот они действительно такие чуткие, отзывчивые, внимательные, ласковые и нежные. Я думаю, что вы всегда были такими чуйными до людей, чуйными... До дітей. І якщо у вас виникають якісь питання до наших гостей, сьогодні в нас це три медичні сестри, адже саме сьогодні, всесвітній день медичних сестер, ви можете нам дзвонити. 26 36 16. Це номер нашої студії. Також можете писати смс з привітаннями, можливо, своїм знайомим у цей день. 099 760 сімсот 2. Це номер нашого мобільного телефону. Зараз у нас буде коротка музична пауза, після якої ми повернемось до студії. Модіжний квартал триває. Сьогодні ми говоримо про професію медсестри, адже саме сьогодні люди цієї професії святкують своє професійне свято. Якщо у вас виникають якісь питання до наших гостей Оксани, Оксани і Юлії, то ви можете нам дзвонити 26 36 16 або писати на мобільний 099 760 2. А ми продовжимо розмову з нашими гостями. Розкажіть, будь ласка, про те, що. От у роботі медсестри, я думаю, як в кожній професії є якісь свої принципи, які не можна порушувати. Які принципи у медсестер повинні бути в ідеалі. Основним етичним принципом є вважання до житті. Нужно бути щедрим, благородним, безкорисним і з пониманням відноситися до людям. Ну, как-то я считаю, еще тоже есть такой принцип, наверное, не навреди. Самое главное, вот не навреди. И золотой, вот, золотое правило или золотой принцип, всегда относись к людям так, как ты бы хотел, чтобы относились они к тебе. Я тоже поддерживаю коллег, конечно же, человечность в первую очередь, любовь к окружающим, обязательно должны этими принципами пользоваться. Ну, Тобто, якщо у людини немає якоїсь великої любові до свого оточення, немає якоїсь, він не відчуває, що він там в нього є якась чутливість, що він не чуйний до ближнього, йому не варто йти і освоювати цю професію. Они, я думаю, що ці люди йдуть осваюти її, але з часом вони розуміють, приходять к розуміння того, що це не їх професія і вони просто відходять. І ж у кого-то наоборот відкриваються ці способності. Да, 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 да. да. И такое бывает. Однозначно, да, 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 да бывает. Да, да, бывает. Давайте мы с вами поговорили про негативные моменты перед клипом, про то, что может остановить людину там цієї профессии, чи на шляху до цієї профессии. Какие приятные все-таки моменты есть у вашей работе? Для меня знаете, приятный момент – это не только доверие родителей, но и доверие ребенка. Это непередаваемое ощущение конечно же, это когда видишь положительный результат своей работе, особенно при уходе за тяжело больными пациентами, и когда видишь этот положительный результат, что вот ребенок выздоравливает и здоровым уходит домой, это, конечно же, радует. И... Да, здоровый ребенок, счастливые родители. Я так понимаю, что вы не просто гарні медсестры, я думаю, что вы еще и... Вы имеете какую-то активную, возможно, жизненную позицию? Может, у вас есть какие-то хобби? Расскажите нам, пожалуйста, про это. Чем вы живете, кроме работы? Ну, вы знаете, практически все наше время занимает работа. Но медсестра должна быть всесторонне развита. Я в свободное время занимаюсь в модельном агентстве Catwalk Model Management. Посещаю э, театры имени, имени Кулеша. А также участвую в разнообразных конкурсах. Но иногда просто хочется так полежать и помечтать. Ну, я думаю, что вы медсестра мрии, вы не просто медсестра, вы еще и модель. <laughs> ну, если можно так сказать. Оксана. Ну, я думаю, мое любимое занятие, и мои родные об этом знают, это вот, чтобы как-то отвлечься и отдохнуть, это я читаю, и с удовольствием читаю литературу, причем самую разнообразную, начиная от фантастики, заканчивая книгами по психологии. И также с удовольствием посещаю, люблю наш драматический театр имени Кулеша. Вот замечательная наша трупа там артисты. Вот с удовольствием хожу на всех премьерные спектакли. Юля, а чем вы живете, а у Крим работы? Кроме работы, ну, естественно, тоже, я очень тоже люблю читать, тоже всевозможную литературу, вот, но также, учитывая, что семья, как бы... У мене двоє тому поэтому готувати, експериментувати на кухні щось новеньке, моє хобі. Ми з вами поки розмовляли. У мене до вас так, дуже спонтанно виникло питання. От можливо людина хоче стати медичною сестрою чи медичним братом, а можливо, навпаки, її змушують йти батьки на навчання. Вот как быть в такой ситуации, что, например, ты хочешь, але от вважаешься, в чём-то сомневаешься? Или, наоборот, тебя заставят идти учиться? Или будет это человеку как-то необходимо потом в жизни, или станет он жить с этой профессией? Вы знаете, мне кажется, на этот вопрос нельзя ответить однозначно. Это будет зависеть только от того человека, которого или заставили, или сам он пошел и только начал учиться, и даже, мне кажется, не столько учиться, когда эти дети приходят на практику в больницу, вот тогда они могут понять, его это или не его, будет он работать или не будет, понравится ему или не понравится. Ну вот только, наверное, вложив -то, какие-то знания, какие какой-то свой опыт во что-то, ты сможешь разобраться, насколько важна или не важна для тебя эта профессия. Еще очень важный момент – это в каком окружении он будет учиться. Если его будут окружать люди, которые ему станут интересны, то естественно мы можем говорить о том о открытии способностей. То есть в предыдущих вопросах мы отвечали. Оксана, у вас так было бы? Я насколько я зрозумела вас, <laughs> ну, всего, но меня не заставили, я просто попробовала свои силы и в итоге получилось, поступила на бюджет, меня это заинтересовало, начала учиться, влюбилась в эту профессию. А когда пришла на практику, и когда начала работать, то я поняла, что, наверное, эта профессия, профессия была, наверное, мечтой все таки Давайте трошки продолжим тему с работой. Чему практика так важна? Потому вы все говорите, что для того, чтобы ты хочешь ты работать или нет, нужно на практику. Ну, потому что теория, теория когда человек... Можно смотреть миллион раз, но попробовав своими руками и сделав это, Тогда вот сможешь научиться, потому что даже вот казалось бы, банальная вот внутривенная инъекция, ну, что там, вот теоретически можно идеально знать, как это сделать, как поставить руку, а на практике это не так просто. То есть человек только с опытом, ну, может сделать это быстро и качественно. Особенно я хочу сказать на нашем корпусе новорожденных, да, вот новорожденным детским, детям. Да. Иванка, да, тоже. Да, то же самое, есть. одно из самых да. тяжелых отделений нашей больницы. Вот я, например, у нас манипуляционная сестра, я ей просто горжусь, она молодец, она очень хорошо подкалывает деток. И это. и это, конечно, годы практики. Я поняла, что нужно вчитись и учиться, для того, чтобы стать хорошей медсестрой. Да. Сегодня свято, я вас еще раз святаю, я вам желаю только хороших пациентов, чтобы все ваши пациенты они были здоровыми в дальнейшем, и чтобы все и в вас, и в них хорошо складалось. Как вы сегодня будете отмечать свято? В кругу друзей, коллег и любимых пациентов. Ну, буквально несколько днями ранее. Ассоциация медсестер Херсонской области проводила торжественное собрание в драматическом театре имени Кулеша. То есть были вручены грамоты, премии самым лучшим медицинским сестрам с последующим поздравительным концертом от наших артистов. Сегодня в больнице у нас тоже был радиопередача, посвященная этому дню, звучали очень красивые приятные слова от главврача, от врачей, от коллег медсестер, но ну, опять-таки уже ассоциация медсестер области и нашей больницы как это, да? награждается путевкой, то есть в субботу мы едем в Одессу отдыхать на экскурсию, да. Я надеюсь, чтобы вы гарно отпучили, я думаю, что у вас я сейчас возможность, дуже гарно возможность прилетать и всех своих коллег всех медичных сестер Херсонщины, я не знаю, Украины, света, что кто-то нас смотрит с этим святом. Знаете, я в свободное время люблю читать стихотворения, и поэтому мне бы хотелось поздравить наших коллег в стихотворной форме. Стихотворение называется «Счастье». Подставляйте ладони, я насыплю вам счастье. Есть источник бездонный, дождь, грозу и ненастье. Я насыплю вам счастье, Сколько вы захотите, это все ваши власти. Но берите, берите. Нет конца и начала, нет границ поперечных. Только вы получая улыбнитесь сердечно. И скажите кому-то просто доброе слово. Не лукавство мудро, это счастье снова. Не жалейте улыбок, не жалейте участия. И среди бед и ошибок вы получите счастье. А давайте його будемо тим, кому пожелаємо. І даря счастье людям, ми щасливими станемо. Я вам дякую. Я зрозуміла, що головне побажання це щастя. Тож я вам всім бажаю щастя і щастя, звичайно, вашим пацієнтам. Я нагадую про те, що з нами сьогодні були прекрасні дівчата, фейс справжні у білих халатах. Це Юлія Рудницька, Оксана Литвиненко і Оксана Кучеренко, це медсестра, який сьогодні святкує своє професійне свято. Тож вітайте тих, хто, якщо в вашому оточенні є хтось з цієї професії, і кажіть їм приємні слова. І я вам ще раз дякую, дівчата, що завітали до нашої студії. Ми з вами повернемось одразу після кліпу.